В этом году как-то не хотелось расставаться с велосипедом зимой, поэтому продолжаю ездить на нем на работу, несмотря на погодные условия. Но вообще, если говорить о зимнем велосипеде, особенно в рамках города, где соль, реагенты и так далее, то выбор велосипеда – это, конечно, что-то всегда максимально утилитарное, простое. Это может быть фикс, сингл, либо велосипед с недорогой в обслуживании трансмиссии, там 1.8, 1.9. Короче, то, что не особо жалко и дешево в обслуживании. И так получилось, что на моем зимнем велосипеде ободные тормоза типа V-Brake. И это, как оказалось, еще то удовольствие. Я не говорю даже о эффективности торможения и в снег, и в грязь, и в холод, а говорю о той проблеме, с которой сталкивался, мне кажется, каждый владелец подобных тормозов. Это скрип. Но тут нужно подчеркнуть, что настройка положения тормозных колодок крайне важна и может также влиять на скрип, даже в теплую погоду, там, в сухую. Поэтому следует настраивать тормозные колодки так, чтобы не было перекосов. Я часто вижу, вот, когда в мастерскую привозят велосипеды, что колодки там стерты неравномерно. То есть одна колодка почти целая, другая стерта там как-то под углом, что они там стоят там в разнобой как-то там тоже под разными углами. В общем, на разном расстоянии, да. В общем, это все неверно. Колодки должны быть без перекосов, в одной плоскости с ободом, чтобы натяжение пружин и рычагов было равномерным, а также чтобы колодки были на равном расстоянии от поверхности обода с минимальным зазором. Но, как показала практика, как бы ты их ни настраивал идеально ровно, точно, скрип остается. Ну, понятно, что нужно менять колодки. Это был еще тот забег, честно говоря. Вот. Я даже, если честно, не ожидал таких проблем с ободными тормозами. Последний раз у меня, честно говоря, ободные тормоза были на Стартоне, очень много лет назад. Было установлено 5 или 6 пар разных колодок от разных производителей. Я уже, честно говоря, даже сбился со счета. Это и Clarks, и Promax, и Shimano, и Ashima, и еще там какие-то были. Но результат один. Скрип оставался в той или иной форме. Вот. Я, конечно, не рассматриваю колодки там за 200 рублей, какие-то пластиковые, нет, но это все такой ценовой сегмент, там от 400 рублей до 1000 рублей. Вот. Ну и каких-то плюс-минус известных брендов. Вот. Советчиков в интернете очень много, кто-то там их пилит, эти колодки, добавляет тут какие-то прорези, кто-то, один человек рекомендует налить туда масло или шикнуть ВДшкой, ну вы представьте, да, то есть тормозные колодки и масло, ну то есть это вообще взаимоисключающие вещи. То есть о какой эффективности торможения может идти речь, если вы туда масло нальете. Ну, понятно, что это вообще не то. Но из таких более-менее адекватных подсказок кто-то говорил, вот мягкие колодки. Окей, мягкие колодки, это ультра вообще софт, мягчайший компаунд, пальцем можно продавить. Мало того, что они стираются в одночасье, так они еще и скрипят все равно. Кто-то говорит, нет, надо всепогодные колодки. Всепогодные колодки, может быть, они и правда работают там летом, в теплую погоду, но зимой уж точно нет. Вот тут разные компаунды, мягкие, средние, жесткие, тут разная фактура, но все равно они также скрипят. И такие, и Ashima есть похожие, и Promax есть похожие. Все это зимой не работает, все это скрипит. В общем, да. Кто-то говорит, нет, все это неверно, надо жесткие колодки. Вот жесткие колодки вообще скрипа не будет. Да, и, кстати, я хочу подчеркнуть, что при всех установках разных вот этих колодок была проведена реально усердная работа. Колодки во всех случаях были установлены идеально, ну просто идеально, как по учебнику. Вот. И, значит, после установки вот этих колодок, а это Shimano 530, это самые жесткие колодки, которые мне удалось найти вот в этом ценовом сегменте, там до 1000 рублей. Вот. Но они реально жесткие, ну то есть они каменные, реально камни, вот просто каменные колодки. Вот. Ну что ж. После установки скрип реально преобразился. То есть он из звонкого душераздирающего, такого, как вот от этих резинок, да, там, как КамАЗ останавливается, да, он превратился вот не в звонкий, а в шуршащий. Какой-то шуршащий звук, и меня это насторожило. Вот. И не зря, кстати. Вероятно, в силу вот жесткости этих колодок происходит какой-то точечный абразив вот, в момент торможения. То есть камушек или песчинка попадает на поверхность колодки, да, и при торможении вот этот камушек наносит под воздействием этой колодки жесткой какие-то выбоины, что ли. Вот. Мне хватило ума проехать на них километров 20-25, и после на ободе я обнаружил несколько таких зацепов. Вот, пришлось их там шкурить. Поэтому тоже это не вариант. При этом они еще и шуршат. Вот. Так что это тоже не решение. Вот. Ну что ж, от безысходности пришлось повысить ставки, и я взял колодки Shimano S70. Это картриджные колодки, вот, с более узким пятном контакта. Вот сейчас их не могу продемонстрировать. Но, в общем,
Короче, картриджные колодки, там 1300-1400 они стоят, если вам их удастся еще найти. И да, действительно, скрипа нет, абсолютно скрип пропал на время, но потом он опять превратился в этот шуршащий. То есть они на самом деле более мягкие, чем эти, вот. Но все равно жестковато. И вот этот скрип, он все-таки был, и опять меня начал настораживать. В общем, это тоже не могло быть идеальным решением, поэтому я тоже от них отказался. Да, был, конечно, еще один вариант. Поставить колодки Shimano 770, это более спортивные, за 3000 плюс. То есть там комплект колодок стоит от 3 там, до 3500, тоже картриджные колодки. Вот. Ну, то есть это 2 пары колодок, это 6, это 7000 рублей. Ну, такая себе утилитарность, да. И, скорее всего, они тоже были бы жесткие, я их так и мне не удалось их пощупать. И, в общем, все это мне уже надоело, все эти манипуляции с этими колодками, их заменами, вот, и я уже начал подумывать о том, чтобы отказаться от этого велосипеда и взять себе, собственно, ну, велосипед опять с дисковыми тормозами, вот, и вообще не париться, и либо на своем каком-нибудь велосипеде поменять трансмиссию на дешевую и ездить. Но что-то, честно говоря, на стальной раме как-то что-то не хочется ездить по этим сугробам и всему прочему, ну, в рамках города, там где-нибудь в лесу, почему бы и нет, это будет, конечно, ждем, вот, но в городе на таком велосипеде ездить постоянно на работу что-то совсем не хочется, вот. И я уже начал подумывать о таком велосипеде, и вот последний вот такой вот вариант, это аналог колодок вот этих Shimano S70 Clarks SP513, не скрипят, вот. Не скрипят и тормозят эффективно, если можно так говорить про ободные тормоза. Они визуально очень похожи. Вот. И красный я не использовал пока только вот эти, которые тут по умолчанию стоят. Вообще не скрипят и тормозят эффективно. Ну, и пятно контакта более узкое. Но, скорее всего, может быть, отчасти это и связано с отсутствием этого звука, потому что и те колодки шимановские, они шуршали, но не так, например, как вот эти широкие. Может быть, с этим связано. Но, честно говоря, не очень хочется разбираться в устройстве там этих колодок, в этом компаунде или вообще почему это чудо произошло. Главный эффект. То есть они тормозят, не шуршат, не скрипят и выглядят классно. Вот. Это на самом деле, как могло показаться, это не обзор колодок, уже делаете обзор на колодки, ну такое себе. Вот. Это реально крик души. То есть благодаря вот этим колодкам этот велосипед остается со мной и будет со мной вот эту всю зиму, вот чему я несказанно рад, а то опять бы пришлось бы что-то искать там. И по-любому там не может быть так, что ты взял велосипед, и там не потребуется никаких модернизаций. То есть этот велосипед меня, в принципе, устраивает. Вот, и эти колодки сделали его бесшумным. Так что, если у вас ободные тормоза, и вы продолжаете ездить зимой, и скрип вас уже задолбал, вот это решение проверено на себе. Ссылку на них оставлю в описании.